начиная с 26 февраля, когда российские войска, нарушив все международные договора, вышли за пределы Севастопольской морской базы, у нас война с Российской Федерацией. Россия снабдила негодяев на Донбассе оружием, градами, танками, артиллерией. Она их обучает в своих разведывательно-диверсионных центрах. Одного из таких диверсантов сегодня наши сотрудники милиции повязали в Мариуполе. Ему поставлена была задача организовывать террористические акты, взрывы против военных и сил безопасности Мариуполя. Поэтому мы ведем войну с Российской Федерацией. Она действительно не такая, как были войны Первая мировая, Вторая война. Это война гибридная. Это была попытка взорвать Украину изнутри. Она не получилась. Делались опросы еще в апреле, когда Донбасс был под контролем Украины относительно в зеркалом недели. Я помню, что максимум 20-25% в самых глухих донбасских селах были за то, чтобы отсоединяться от Украины к России. Их там было меньшинство. Меньшинство, а не большинство. Путин не смог за счет только лишь криминальных элементов Донбасса поднять на Донбассе и сделать там переворот. Ему пришлось туда вести тысячи своих наемников, а затем водить свои регулярные войска. Поэтому это есть война, поэтому я вам еще хочу сказать, мы там воюем за ту независимость Украины, которую мы только получили 20 февраля на Майдане.